Ну что ж, друзья, вот такой станочек появился теперь в моей мастерской. Как, конечно, вы уже заметили, что он уже стоит, под него сделан стол. И почему стол такой длинный? А стол такой длинный, потому что я хочу сделать к нему расширение строгальных столов, как с одной, так и с другой стороны, которые будут регулироваться по высоте. Ну, это уже, как говорится, тема следующего ролика. Так что, друзья, лайк, подписка и до встречи!